Никола, привет. Вечер добрый. Hello. Первый вопрос такой. В первой части сезона ты оказался самым эффективным игроком ЦСКА. Больше всех забил, больше всех очков набрал по системе гол плюс пас. Тебя это радует? Или все-таки настораживает, потому что ты все-таки игрок средней линии? No, I'm happy about this, but I think I can do better and I will do better. But I think it's more important the team success than mine personal. But of course, if I do this, it means that I help teams and that we will be better. So I'm happy about this. Конечно, меня радует это, потому что я понимаю, что это на самом деле не мой предел, я могу еще прибавлять во всех аспектах и элементах. Вот. Но больше всего мне нравится то, что команда играет и забивает, и идет вперед, и то, что я достигаю этих параметров, соответственно, этим критериям, значит, я помогаю каким-то образом команде вношу свой вклад, и, соответственно, таким образом вот мой вклад ощущается в этой команде. Ну, ты в сборной Хорватии был очень результативен этой осенью. Стал основным игроком, кстати, да. Можно сказать, Ракитича посадил на лавку. Можно сказать, что это вообще самый лучший отрезок пока в твоей карьере, это вот эта осень. Ну, первая часть сезона. Yeah, I can say it was because I started to play for the national team and I scored some important goals for our path to the Euro. And I don't want to say that I benched Rakitic because everybody knows what kind of player he is. But some games it was needed some different kind of player, and some games he was also injured. So I would like to talk about that, but to come back for this, this is the best part of my career. It is. Действительно, это самый лучший период моего спортивной жизни. Я очень много, кстати, стал играть, забивать, я стал действительно основным игроком своей команды. Я бы не стал говорить, что я посадил Ракитича на скамейку, потому что были разные игры, иногда как-то были травмы, иногда просто нужны были другие футболисты, чтобы заменить, потому что мы прекрасно знаем, кто он такой есть и что за футболист, но в целом, конечно, подытожив, можно сказать, что это самый лучший период моей профессиональной футбольной карьеры, вот этот вот период, который обозначен. Я буду задавать вопросы от болельщиков тоже. Там не только о футболе. Хорошие вопросы, разные. Сначала несколько все-таки о футболе еще. Есть цель по количеству забитых мячей в этом чемпионате? Да? Если да, то какая? I have some number in my head, but I don't want to say to everybody, what my goal is. My goal is for the team to play good and for me to be as good as possible. But of course, I try to score every game. Sometimes it doesn't happen because I know you are not lucky enough. You don't have some chances. Sometimes you score 2 goals in a game, so it is like that. У меня есть, конечно, в моей голове определенный показатель, который я держу при себе и на который я ориентируюсь, но, опять же, это не столь важно. Самое главное, чтобы я играл и забивал, и помогал моей команде двигаться вперед. А уже какое количество голов я забью, это уже, по сути, второстепенно для меня, потому что все-таки приоритет, чтобы все-таки наша команда продолжала движение вперед. Второе место и прямая путевка в Лигу чемпионов. Замечательно по итогам сезона, учитывая нынешнюю ситуацию в таблице. Или? Perfect situation for us is to win the league and go to Champions League. But of course, everybody know that Zenit has some difference in points. But I think it's not over because there's 11 more games in championat, and we will try everything to reach that points. But of course, our second goal is like second place and Champions League, because everybody knows that CSKA is a very big club and it needs to be in Champions League. Безусловно, все знают, что ЦСКА великий клуб, он должен играть в Лиге чемпионов, поэтому еще 11 туров до конца, и мы постараемся сократить это преимущество, которое «Зенит» развил. Поэтому наша цель, конечно, первое место, и мы все сделаем для того, чтобы это обеспечить, потому что, безусловно, что мы должны играть в Лиге чемпионов. Если же этого не произойдет, то, опять же, второе место тоже даст нам возможность попасть в Лигу чемпионов, и это тоже, кстати, является наш основной ориентир, наша цель.
Многие читатели желают удачи, здоровья, долгих лет выступлений за ЦСКА. Понятно, что футболист такого класса и амбиций наверняка думает все-таки со временем, да, отправиться в топ-лигу. У тебя есть желание вновь попытать счастье когда-нибудь в той же Англии? Или в Испании, Италии? Учитывая, что как раз в Испании и в Италии у твоих соотечественников очень хорошо получается. Если да, то через сколько лет это может произойти? You know, I always think about the next day, next training, next game, and for me now it's most important CSKA. But of course, somewhere in my head, it's always I'm thinking about what will happen in the future also. But I don't want to think too much about this because it will happen. I believe in myself. I believe I can play in every league in the world. So you know, it's not a big problem for me if I stay here 1 year, 2 years more. No problem for me because I know my qualities and I know I will be there. Я все время думаю о завтрашнем дне, о завтрашней тренировке, о завтрашнем матче. И, конечно, безусловно, где-то глубоко в подсознании я держу возможность однажды переехать в какой-то более сильный чемпионат, но в настоящий момент все мои мысли, все мои устремления направлены на ЦСКА, потому что мне здесь комфортно, я люблю этот клуб, мне очень здесь хорошо, и я все сделаю для того, чтобы помочь ЦСКА в этот период времени. Я не знаю, сколько здесь по времени мне займет, может быть год, может быть 2. Я, собственно, не боюсь за мой период времени, которое я здесь проведу. Мне совершенно это не мешает, потому что сейчас я хочу быть здесь и телом, и мыслями. Вот. Я уверен в своем качестве, в уровне своего таланта и в своем действительно уровне как игрока, и поэтому знаю, что однажды все равно это произойдет, через какое-то количество времени я обязательно переберусь вот в эти вот топ-лиги, которые вы перечислили, потому что мой уровень позволит мне там играть. Но в настоящий момент все мои мысли направлены на ЦСКА. Я здесь счастлив и хочу пока выступать за клуб. Ты уже 1,5 года здесь. А что необходимо команде, на твой взгляд, для обретения стабильности, которой пока не хватает? You know, it was always talking, maybe, I don't know, when I just came, it was, the team is very, very young. Then half year before was young. Now I think the team needs to start to be more experienced because we already play together 1.5 years, most of the team. There was some slightly changes, but I think we need to step up and we cannot anymore play on that card that we are young. Of course, there will be situations when that will be obvious that we don't have so much experience maybe as other top teams in the league. But when the more time we are together, the closer, the more experience, and we are better. So. Когда я сюда приехал 1,5 года назад, все говорили, что команда очень молода и ей необходимо повзрослеть. Полгода спустя все тоже говорили, команда действительно очень молода, ей необходимо еще взрослеть. Но время идет, и уже, собственно говоря, вот эту карту разыгрывать о том, что команда молодая и можно списать все грехи на молодость, уже как-то неправильно так аргументировать. Поэтому я считаю, что сейчас основное то, что нам надо прибавить, нам нужно прибавить в опыте, потому что с каждым днем, что мы играем, с каждым днем, что мы тренируемся, мы приобретаем тот необходимый опыт, который позволяет все-таки нам быть более сплоченно и более зрело выступать. Может быть, вот отсутствие опыта – это тот вот еще пока пробел, который нам не достает по сравнению с другими топ-командами, которые уже слишком длительное время играют вместе и уже набрали тот необходимый игровой опыт. Вот в данном случае нам необходимо продолжать движение, работать усердно на тренировках, играть вместе, тренироваться для того, чтобы приобрести вот тот необходимый опыт. С помощью него мы сможем пойти еще дальше. Есть ощущение, что потенциально нынешний ЦСКА очень сильная команда, то есть на очень многое способен. И вот как ты думаешь, когда можно ожидать, что вот это все выстрелит, раскроется? Футболисты взрослеют, становятся опытнее, сыгрываются больше, да? То есть когда будет этот прорыв качественный? Yeah, you know, one of my ex-coaches, he said that the player, when he is 25, that he is 20% better than the player who is 20 years old. So I don't know is that true, but if that is true, then maybe at 25, but I don't think it is the case because
it's not problem how old are you, it's a problem how much experience you have, because if you start to play at 16 and now you are 21, 22, you have already 5-6 years experience of professional football. So I think that is the main case, how many years you are in football, how many times you were in situation when you are 1-0 down and you need to win the game and stuff like that, you know, how many times you were in knockout stage of some competition. And I think that all that together is, you know, experience, and we need to come to that. Но мой прошлый тренера мне говорили, что когда тебе 25 лет, ты играешь на 20% лучше, чем когда тебе 20 лет. Вот я не знаю, имеет ли это отношение это утверждение к нашей команде или нет, но мне кажется, опять же, что самое главное – это опыт. То есть какое количество лет ты провел в футболе. Если ты начал свою карьеру достаточно рано, в 16 лет, то к 21 году у тебя уже 6 лет карьеры профессиональной за плечами, ты набрал определенный опыт, и ты уже, собственно, являешься, несмотря на то, что ты молодой, но ты достаточно опытный футболист, и ты был в различных ситуациях, когда твоя команда проигрывала 0-1, и ты сумел перевернуть ход игры и выиграть, или когда ты прошел через отборочные стадии, опять же, когда была игра на вылет, ты тоже сумел пробраться в следующие стадии. То есть, когда ты побывал в различных игровых эпизодах, и ты получил необходимый опыт, и вот за счет этого набора опыта футболист взрослеет, он становится лучше. И вот я считаю, что как только мы наберем наш необходимый опыт, то сразу произойдет вот такое вот мощное движение вперед у команды. В России вообще считается, да, 22 года, футболист еще молодой, очень молодой, начинающий даже. Глядя на твою игру, очень сложно поверить, что тебе 22. Ты сложившийся футболист, абсолютно сложившийся. Ты великолепно готов физически. У тебя очень сложно отобрать мяч. У тебя лидерские качества, да, тоже не по годам. Вот об этом несколько слов буквально. You know, me myself, I started to play professional football with 16 years, and when I came to the team, it already started to play, and there were boys, I don't know, 25, 26 years old, and I was learning from them. And then I was very young when I went to Premier League. I went with 19 years old in Premier League, the best league in the world. I played there with some big names. You know, I saw what other teams are capable of, what other top players can do. You know, and then I came to CSKA in a very young team, where I feel like I'm older player now. And then I think that comes with the games, you know, teams start to believe in you. If you are a good player, if you are a good teammate, they start to believe in you, and you need to bring that out, because if you are young, but all other teammates are younger than you, you need to step up. So I think this 1 year and a half really helped me, and I become better player, better person, and better teammate. Я начал играть очень рано, в 16 лет, и я когда пришел в свою команду, там уже мои одноклубники, им были уже по 25 лет, и я поэтому начал с ними постоянно играть, и уже начал от них приобретать тот необходимый опыт и знания, и, собственно, начал быстро учиться. Опять же, в 19 лет я перебрался уже в Англию, уже непосредственно там играл в лучшей лиге мира с такими классными игроками, с большими именами, и уже у них учился, как, что надо делать, и глядя на выступления действительно и соперников, и моих партнеров по команде, я очень быстро начал набираться футбольных знаний и прогрессировать. Таким образом, когда я пришел уже в ЦСКА сюда, вот, я вроде как пришел молодым, но по сравнению с основными нашими ребятами, вот, я уже обладал определенным опытом, определенным знанием, и, собственно, на их фоне мне показалось, что я намного старше, хотя я был примерно одного возраста с ними. При этом, когда, если ты понимаешь, что ты чуть лучше, у тебя чуть больше опыта за плечами, то, соответственно, и показываешь свой уровень футбола, свой класс, то ребята начинают на тебя уже равняться, и каким-то образом ты уже становишься в числе лидеров таких стариков команды, и поэтому вот я вложил волей-неволей на себя эту роль лидера, потому что, наверное, у меня побольше опыта, и опять же, эти 1,5 года в ЦСКА, они мне тоже очень много дали, потому что я уже существенно прибавил и как человек, и как игрок, мне кажется, стал лучше играть, и повзрослел, и, по-моему, стал даже более таким разумным, грамотным человеком. Ну, я думаю, вопрос, который тебе будут задавать, и который вы обсуждаете наверняка в команде тоже. В прошлом сезоне ЦСКА обыгрывает 2 раза Реал Мадрид, действующего обладателя Лиги чемпионов. В этом сезоне команда не выходит из группы Лиги Европы.
как это можно сопоставить, как это можно все, да. Да, вот как. И как это могло произойти? Yeah, I know that most of the people in Russia and people who really watch football, if they watch the games, they saw that 5 out of the 6 games we were a better team than the opponent. But to be honest, starting from myself, we didn't take our chances. You know, we couldn't score goals. We had too many chances and we missed all of them. And sometimes when you have so many chances and you don't score from 5, 6 chances, you will receive the goal. That's just like it is, you know. So I think we didn't have so much luck now in this group of Europe League. But you know, it's like that. We cannot change the time. It happens what happens, and you know, I don't think we need to look back in the past. I think we need to look for the future. And for the Real Madrid, you know, it happens like this because it was the best team at the moment in the world. They were European champions, and we were so young, aggressive. We were eager to show everybody what we can do, and you know, till this day, I think this is to all the team, 2 favorites wins. You know, so I think every day I hear something about this. You know, in some context. Безусловно, Реал Мадрид настолько опытная команда, они чемпионы Европы, да, и поэтому они достаточно возрастные, а мы такие были молодые, свежие, мы такие были дерзкие, мы такие были агрессивные, что, конечно, безусловно, мы пока хотели себя показать во всей красе и проявить свои лучшие качества непосредственно в этом, во всем, и поэтому, безусловно, нам удалось. Но, отвечая на ваш вопрос, я хотел бы, наверное, сказать, что большинство наших болельщиков все-таки россияне, они смотрят наш российский чемпионат, они прекрасно знают нашу команду, и если вот все пристально смотрели за розыгрышем Лиги Европы, вот осенней стадии, то прекрасно все понимали, что из 6 матчей мы 5 очень хорошо сыграли, мы сыграли их с большим преимуществом на самом деле, и во всех этих матчах у нас было огромное количество моментов, то есть 5-6 моментов, которые мы могли реализовать, но, к сожалению, не реализовали. И, безусловно, когда ты теряешь такие откровенные шансы, безусловно, когда-то рано или поздно ты пропустишь свой гол в свои ворота. И вот так вот, к сожалению, произошло. Но мы сейчас не будем уже, собственно, возвращаться в историю. Что случилось, то случилось. Время назад не повернешь. Но, безусловно, нам не повезло в том розыгрыше Лиги Европы, потому что, безусловно, играть так хорошо и не распорядиться своими моментами, которые у тебя представились на тот момент, это, конечно, достаточно обидно. Но, тем не менее, необходимо уже смотреть вперед и прогрессировать, идти дальше. Вот. А, опять же, что касается Реал Мадрида, то, безусловно, они, наверное, просто в ранге обладателей Лиги чемпионов, возможно, просто подошли к тому матчу, немножко так спустя рукава, а мы как раз, наоборот, хотели показать себя во всей красе с этого матча. Но, опять же, это все уже в истории, что две победы блестящих над Реал Мадридом, они уже вот в нашей памяти, я бесконечно этому рад и постоянно об этом вспоминаю. Вопрос от читателей, самые разные. Вот такой вопрос. На что в хорватских футбольных школах тренеры делают акцент основной? На технику, тактику или на физику? И насколько ты выделялся в детском футлболе среди сверстников? Или, может быть, прогресс пошел уже в более позднем возрасте? I think the coaches, or I know that coaches work mostly on the technique, you know. When you are young, you start to go both legs, you know, you work both legs, you work, I don't know, this part of the foot, outside part of everything, you know. Then second on tactics, and third on physique. I think they put mostly trainings on technique and tactique, and the last is physique. And when I was really, really young, I don't know, 7, 8, I was like very, very good. I had some league. It was the league young boys, you know. I don't know how big it was pitch, how many players, but I know in the one season I scored 62 goals. 62 goals, and it was like everybody was talking about this. I was 8 years old. Then I was, you know, like central striker.
because I was fast, I had good technique when I was young, and I only score goals, and I think it wasn't offside then I just stayed there scoring goals. But then I think till age maybe 12, 13, 14, I was good, very good, but I wasn't so much, before everyone else. But then I started again with 15 and 16, like really explode, I was in one season, I was in, I don't know how you say in English, but it is cadetti and junior, juniors team, like second team, I was the best player in that league, and scoring a lot of goals. I was I think with 14 I started to play number 10, and I played till first team. Ну, конечно, все тренера в хорватских школах уделяют, без сомнения, сначала технике, потом тактике, потом уже физическим кондициям. Что касается техники, то, безусловно, они детей начинают обучать, как правильно касаться мяча, развивать сразу удары обоими ногами, левой и правой, играть внутренней стороной стопы, внешней стороной стопы, принять, отдать. Конечно, вот эти все качества они развивают у детей. Дальше переходят непосредственно на тактический уровень, и потом это все заканчивается уже физической подготовкой. Так происходит непосредственно развитие уже футболистов у нас в стране. Я, конечно, безусловно, с раннего детства, по-моему, там с 6 лет я очень сильно сразу стал выделяться, потому что у меня была очень хорошая техника, и был там один турнир, в 8 лет я забил 62 гола сразу. Тогда не было офсайда, поэтому я все время стоял впереди, любое касание, я сразу поражал ворота, и на том я наколотил очень много. Потом дальше, соответственно, до 13 лет я был хорошим футболистом, но, опять же, мне кажется, я так сильно не выделялся среди общей массы, то есть мы все как-то подрастали, все вместе, и уже непосредственно с 14 лет у меня уже пошел резкий прогресс. 14-15 лет я уже играл в десятку, и уже здесь у меня уже пошли взрывные качества, скоростные качества, и уже тоже я даже был признан лучшим игроком в дублирующей лиге, дублирующих составов. Потому что действительно у меня уже пошло выделение над общей массой моих соотечественников, моих возрастов. Такой вопрос. Лучший матч на данный момент в твоей карьере? Дальше. Лучший матч, который ты когда-нибудь видел? И дальше твой любимый футболист. Может быть, в детстве, может быть, сейчас, да? My favorite that I played, I think it was we played against what my best performance, yeah. Вы имеете в виду, где был мой лучший уровень игры, да, выступление? We play against Czech Republic under 21 qualifications for Europe under 21. Была квалификация на чемпионат Европы, мы играли с Чешской Республикой. We won 5-1. I scored 2 goals, and I think I assist 1. And first goal, I go past 4 players. I dribble 4 players and score in second, like další úgal of goalkeeper. And the second goal, it was also very good. But all the game, I was dribbling all the game. I was very, very, very good. I think every time I touch the ball, I dribble past someone. So I think it was best performance. Это была действительно великолепная игра. В той игре мне очень удался дриблинг. Постоянно я обыгрывал соперников. И первый гол, который я забил, я сумел с мячом пройти 4 соперников и пробить в дальний угол от вратаря. Забил шикарный гол. И второй гол точно так же сумел тоже совершить много успешных обводок и тоже успешно поразить ворота соперника. В том матче я забил 2 гола и отдал еще 1 голевую передачу. И мы выиграли этот матч. И я помню, что мне все, что я не делал, мне все получалось. И особенно были блестящие обводки. Это был мой лучший матч.